Они, они все говорят, война, война, война. Но ты понимаешь, что у нас, у нас неукомплектованность военных частей, которые на фронте. Угу. Укомплектованность 60%, 40% нет. А тех, кто ТВВ, 40% укомплектованность, 60% нет. Так президент сказал, что у нас боеспособная, сильная армия. Боеспособная, сильная армия. И Но говорит. нету снарядов, нет. И мин нет. И вогов нету. А так она боекомплектованная, боеспособная. Там, там хорошие ребята служат, я провел очень много времени на фронте. Не, ну, не там, в третьем ряду, куда они увозят фотографироваться, а там, где грады приземляются, и это реально страшно. И, и, и война — это страшно, и вот это сидеть дурака валять, что завтра там всех порежем, всех убьем, блять. это сотни тысяч будет трупов, это, это зальется кровью вся страна.